последний раз. Прохрапелся, как дед старый. Можно подставить Кобякова, он где-то рядом. Серега! Вроде Серега не услышал. Надо быстро есть чипсы. Пишет Копченый, то есть Кобяков. Что с тобой стало? Ты как будто спал 4 года. Смотрите, сейчас я вам покажу, как легко найти Кобякова. Буду шутить, и он будет угорать. Если есть Байкал, то где Хай-Пи-Пи? Где? Ладно, окей, я понял, шутки ты не понимаешь. Но зато я заставляю пацанов трястись там в коробках, потому что они чувствуют, что я рядом. Конечно, Кобяков лох.